Александр, добрый день. Расскажите о вашем приобретении сегодня. Купил мотор 9.8 Мегацу организации Global Drive. Долго искал, пришел к выводу здесь купить. А откуда вы о нас узнали? Из интернета. Я понял. Передавайте привет друзьям, коллегам. Пусть тоже обращаются, сделаем скидочку, если скажут то, что пришли от вас. Вот, где будете эксплуатировать? На Волге. На Волге в целях рыбалки или в целях развлечения? В целях Ну все, удачного улова вам и спасибо за покупку. До свидания. Всего доброго.